Добрый день, дорогие друзья. Самостоятельная проточка пальцев суппортов. Вот. Оригинальные, выработавшиеся, которые звенят. И второй размер 0,5 плюс. Практически вообще ничего нету. Со смазкой вообще ничего не стучит, не бьет. Что мы делали? Мы брали болгарку, шлифовочный диск. Да, вкрутил я шпильку. И затем наждачкой. И каждый раз меряем, пробуем, подгоняем. Все получилось, все работает, не стучит, не фонит. Иначе мастеру платить токарю 2 рубля за колесо. Всем спасибо за внимание.